Здравствуйте, Альберт Гидозипамович. Да-да, здравствуйте, любезный Киборг Владимирович. Вам же ж не нравится, когда я вас так называю, да? Какими судьбами? Да вот, пришел к вам как к своему личному психиатру. А что ж так долго шли? Я вас тут вообще-то с 2014 года еще жду, а вы все не идете и не идете. В 22 году надеялся, вы ко мне заглянете, не заглянули. Думаю, хоть бы вас уже кто-то ко мне послал, так вас вон уже весь мир посылает, и не ко мне, а ко мне вы все не идете. Хотя за столько раз, сколько вы туда сходили, могли бы и ко мне уже зайти. Ну вот, как говорится, пришел. Ну, раз уж дошли, рассказывайте, что вас беспокоит, голубчик? Да тут один мой знакомый, не буду говорить кто. Трамп. Да. Так вот, в одном из своих недавних заявлений он назвал меня сумасшедшим. Что, так и сказал? Так и сказал. Что, просто сумасшедший и все? Больше никакими словами вас не называл? Да нет. Какой воспитанный человек этот ваш Трамп. Да я тоже поначалу так думал. А он вдруг резко взял и такое отчебучил. А я ж столько для него всего сделал. Я за него и в церкви молился, когда ему ухо подстригли, и лапшу ему на уши вешал после того, как то ухо отросло. А он, извините, берет и обзывается. А вы ему в ответ скажите, кто как обзывается, тот так и называется. Да я б с радостью, просто я это уже Байдену говорил. Не хотелось бы повторяться. Ну, родненький мой, тогда я, извините, не знаю, чем вам еще помочь. Ну, может, все-таки как-то договоримся? Вы что, мне взятку предлагаете? Ну что вы, будем считать, что я временно поднимаю зарплату врачам. Хорошо. В таком случае, что вам от меня нужно? Мне от вас нужна небольшая терапия, чтобы я, скажем так, перестал обращать внимание на подобные обзывательства. Не особо понимаю, что вы имеете в виду. Ну вот, к примеру, меня как-то еще в 2014 году харьковские футбольные фанаты назвали Илом. Так вот, я тогда сходил к своему урологу, и он меня переубедил, что я не Ило, понимаете? Ну, в том-то и дело, голубчик, что переубедил он в этом только вас. Остальных-то уже переубедить невозможно. И меня в том числе. В каком смысле и вас в том числе? Я имею в виду и меня в том числе волнует, как максимально быстро разрешить этот вопрос. Так а в чем вопрос? Вы тоже думаете, что я сумасшедший? Нет, конечно, я так не думаю. Ну, посудите сами, разве сумасшедший приехал бы к психиатру в кортедже с 4 танками и 2 машинами ПВО? Вообще-то с 3. В одну просто по дороге вражеский дрон попал. В любом случае, как психиатр с многолетним опытом, могу сказать уверенно, что сумасшедшим вас назвать нельзя. Пум. Правда? Конечно. В вашем случае будут более уместны другие определения. Про вас больше можно сказать умалишенный, пришибленный, опять же полоумный. Как вам? Ну, полоумный мне не очень нравится. Ну, давайте тогда заменим на полудурок. Это, кстати, вам больше подходит. При этом вам спокойно могут быть присущи такие термины, как придурковатый, долбанутый, чокнутый, рехнувшийся, опять же, неплохой вариант. А есть какой-то в отношении меня более вменяемый вариант? Конечно, в отношении вас есть вменяемый вариант, невменяемый. У него, кстати, есть уменьшительно-ласкательное значение «невменяшка». С вашим ростом такой вариант подходит как нельзя лучше.
Простите, а нельзя как-то лучше? Лучше, чем психопат или маньячелла, вас, поверьте, ничего не характеризует. Может быть, еще шизик, но для вас это как-то мелко. Вот отмороженный на всю голову, вот это да. Одним словом, одурелый. Я не понял, вы что, меня сейчас оскорбляете? Ни в коем случае. Я вам подбираю государево прозвище. Был же, например, Петр I, Иван Грозный, а вы будете Владимир Одурелый. Это типа царь-самодержец? Да, в вашем случае самодурец. Киборг-самодурец. А что, звучит неплохо. Отлично, тогда я вам в заключении так и напишу. И выдам вам об этом справку. Зачем? Не знаю, может пригодиться где-нибудь. В Гааге, например. И то, что этот ваш Трамп назвал вас сумасшедшим, это означает лишь то, что он вас просто плохо знает. Так что успокойтесь. Сумасшедший для вас это даже своего рода комплимент. Спасибо, доктор. Как-то сразу вот легче стало. А то, знаете, на душе болело. О, еще душевно больной. Это тоже про вас.